Здравствуйте. Это программа «Пин-код» и я ее ведущий Олег Хомяк. В следующие полчаса я раскрою личный код успеха нашего гостя. Что сыграло главную роль в его бизнесе? Ум, везение, связи или особости руководства? Но самое интересное, я расшифрую ту часть кода, которая еще не задействована. Этот скрытый потенциал придаст новое движение бизнесу. Итак, у нас в гостях Александр Черницкий, первый заместитель представителя управления компании «Мандарин Плаза». Олександр Черницький перший заступник голови правління компанії Мандарин Плаза. Її основні види діяльності управління, будівництво та експлуатація офісних комплексів. За 9 років існування компанія успішно реалізувала декілька масштабних проєктів будівництва. Серед них торгівельно-офісний комплекс «Мандарин Плаза» та бізнес-центр Парус. Олександр Черницький керує компанією із 2003 року. За року. Охоплюется экстремальными видами спорта, та очень любит подорожувать. Одруженный, имеет двух дочек. Александр, здравствуй. Приветствую. Я хочу с тобой поговорить о бизнесе, о твоем успехе в бизнесе. Ну, у меня такая амбициозная цель вычислить, за счет чего ты стал успешным и что еще э, может способствовать дальнейшему росту успеха. Я успех ни не, никоим не образом бы перекладывал на себя лично. То есть у меня, в, в моем случае, это успех команды успешной. В тебе же есть какие-то сильные стороны, благодаря которым ты находишься в этой команде, и там же есть какая-то твоя зона ответственности, за которую ты отвечаешь в команде. Ну да, можно сказать, что вот в большей, в большей мере я отвечаю за коммуникации всей, всей нашей группы, <laughs> скажем mm -hmm. так. И, наверное, какое-то какое умение находить общий язык с людьми, социальная, какая-то активность, э, открытость, наверное, где-то. Uh -huh. а давай такой небольшой экскурс, экскурс сделаем в историю. Вот ты помнишь тот момент, когда вот ты принимал решение о каких-то целях, бизнес-целях, социальных целях, финансовых целях. Ну, обычно в таком там подростковом или юношеском возрасте вот, а, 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 человек определяется, да, чего он хочет, куда он идет. Ну, Или это, может быть, просто жизнь заставила, так было тяжко, плохо, что надо было что-то да делать? Да нет, все было хорошо, даже <свят> грех жаловаться. Нет, всегда в какие-то переломные моменты, да, ну, полагался на интуицию. И у меня довольно импульсивные всегда решения. И, то есть я, я долго не взвешиваю и не обдумываю. То есть первое решение, которое приходит, приходит в голову, сразу же оно, оно и является, по сути, финальным и определяющим. А твое базовое образование? У меня несколько. Первое, после окончания школы я поступил в Киевский институт кинематографии Карпенко Карова. И первая моя профессия – я продюсер кино и ТВ. А потом уже началось там всякие экономические там, различные курсы, потом институты, институт менеджмента, MBA я получил. Это уже а вот момент, могу. сам момент, когда ты включился вот в такую активную, скажем, деятельность, связанную то ли с карьерой, то ли с деньгами, не знаю, то есть какие-то цели же были? Я включился мгновенно после окончания школы. То есть я сдал вступительные экзамены в Институт Карпенко-Карова, а то есть учеба начала в сентябре, тоже в середине, после колхоза. А работать я начал сразу, сразу после вступительных экзаменов, ну, летом этого же года. Ну и есть, работа была далека от кинематографа. Различные были виды деятельности, совершенно полярные. Но работал все время. Вот после школы, сколько я себя помню, я работал вот всегда. Дивіться далі: бізнес-етапи життя Олександра Черницького від приватного підприємця до управлінця масштабної компанії. Що найбільше приваблює у роботі керівника Мандарин Плаза. Мені люди цікаві. Які цілі ставить перед собою Олександр Черницький? Не відказувати своїм близьким условно в будь-якому лікуванні. Программа «Пин-код» раскрывает особистый четырезначный шифр успешного топ-менеджера. Какие-то вот там вехи профессионального пути можешь отметить? Вот там начинал там с того-то, скажем, дошел до такого-то уровня, следующий этап был. Я даже это не на этап, это скорее на периоды жизни. То есть были был этап работы там, в корпоративной группе, в большой, потом в частном бизнесе, потом в собственном бизнесе, потом опять в, в команде других больших людей. Угу. А почему оставил частный бизнес? Ну, не то чтобы оставил, он, он, он есть какой есть, но ну, просто он в масштабе несравним с основной деятельностью. А для тебя что самое привлекательное, например? То есть ты благодаря там тому, что ты коммуникатор, там, часто светишься где-то, то есть там какое-то тщеславие удовлетворяешь или? Нет, отнюдь. Я не вижу в этом ничего положительного абсолютно. То, что если где-то там узнают и не знаю, фотографируют, и, что посетил какое-то мероприятие, вообще не вижу в этом ничего приятного и интересного. Может, когда-то еще это удивляло. Ну а для тебя что самое ценное? Интересно, мне люди интересны. А вот в этом общении с людьми, вот, что самое интересное все-таки? Вот очень интересно, например, сделать какое-то предварительное предварительное свое заключение у человека, и потом, когда он раскрывается, реже это происходит, когда в лучшую сторону, <laughs> чаще наоборот, но очень интересно сравнивать потом свое первичное ну, и мнение. совпадение у тебя получается. Ну, 50 на 50. В начале этого, скажем, такого бизнес-пути, там, да. Были какие-то цели, ориентиры, которые ты перед собой ставил, может быть там достиг уже, может быть еще не достиг, может быть как частично. Ну, когда-то в самом начале, ну, были, безусловно, какие-то первичные задачи, там обеспечить там, свою семью и там, условно были разные этапы, когда минимум я определял какой-то один, а потом он, запросы росли, хотелось чего-то больше каких-то, ну, Основополагающие моменты были там, не отказывать своим близким, условно, в любом лечении, в путешествиях, в передвижении, в каком-то вот эти были цели как-то так. Даже сказать, что они достигнуты на 100%, я бы и не сказал, то есть ты продолжаем виду, движение. Ты имеешь в виду не отказывать, в смысле некий вот такой образ жизни, который вот важно было бы поддержать? Вначале было, бы, было желание каких-то достичь каких-то этапа возможностей, то есть чтобы какой-то минимум был уже ну, как-то гарантирован. Uh -huh. Чтобы я не волновался в случае каких-то там ситуаций жизни. Uh -huh. А потом ну, как-то все дальше, дальше, дальше. Далее у программе Пин-код. За что ценуют топ-менеджера Александра Черницкого власники компании «Мандарин Плаза»? Есть там, определенные достижения нашей компании, особенно там, с иностранными нашими партнерами, которые достиг я. И особистый стиль лидерства гостя студии. Мы, телефон знают тысячи людей, звонят круглосуточно, не спрашивая, могу я, не могу говорить. И никому еще не сказал никогда, там, не беспокойте меня. А вот этот образ жизни ты можешь его описать, у которого для тебя важно было бы поддерживать? Насколько я знаю, я очень много времени там видел в интернете какие-то отзывы о путешествиях и так далее. Есть... Ну, это самое интересное, что по сути есть у нас в жизни. То есть я, я очень люблю путешествовать с семьей, с друзьями. То есть только могу сказать, что в одиночку я не путешествую никогда. А так очень люблю, и мне кажется, это вообще самое ну, главное удовольствие, которое может быть от финансовых возможностей. Это вот Посмотреть мир и путешествовать Что в тебе ценят э, другие члены команды ну, и лидеры? Есть там, определенные достижения нашей компании, особенно там, с иностранными нашими партнерами, которые там, достиг я а благодаря там, там, общению вами. Это выстраивание связи, отношений? или ты ведешь переговоры об инвестициях? Там, как... Ну, это может быть что угодно, да. То есть от там, стратегического решения, там, входу в наш украинский рынок у какой-то иностранной компании, которые там были на перепутье условно, и до конца сами не понимали, идут они или не идут. И потом вот... То есть задача сделать хорошую презентацию, отвечать на вопросы и повлиять определенным образом. Ну и какой-то, не знаю, уровень доверия к нам обеспечить, потому что по-прежнему мы не у всех вызываем... Мы, я имею в виду, как страна и как инвестиционный климат не всегда. А позитивный. С чем чаще всего встречаешься вот, с точки зрения инвестора, вот, с какого рода сомнениями или что тебе приходится чаще всего преодолевать, объяснять? Ну вот, ну по сути, сейчас есть что показать. Есть «Мандарин Плаза», есть Парус, есть много реализованных проектов. А когда пока мы это все устроили, ну, вплоть до того, что там, некоторые серьезные банки смотрели с улыбкой, поверить не могли, о чем мы вообще говорим, и какие планы, и что построить, и где открыть. Они говорят, давайте вы сначала сделайте, а потом приходите, уже будем разговаривать. В твоем подчинении есть люди, какая-то большая группа? Около 70 человек это офисы управляющей компании, ну и косвенно подчиняются тоже масса людей, которые там с нами пересекаются. Это структуры, которые обслуживают здания и охранные. Ну, много. А твой стиль лидерства? Каких принципов ты придерживаешься? Там людей нужно держать тяжелых руками Нет, нам наоборот, нет. Я, наверное, меня многие даже упрекают в какой-то такой излишней доступности для любых сотрудников, независимо от их положения. Кто бы то ни был, всегда имеет возможность и сразу лично пообщаться и позвонить напрямую. То есть мой телефон знает тысячи людей, звонят круглосуточно, не спрашивая, могу я, не могу говорить. И никому еще не сказал никогда, там, не беспокойте меня. Вы участвуете в подборе людей, да, да, тех, да. кто ближайший к тебе. А для тебя ключевые критерии, по которым ты отбираешь, что тебе важно, чтобы в людях было? Ну, в первую очередь компетентность, безусловно, и, ну, надежность. То есть мне Тяжело работать с людьми, на которых невозможно положиться и не знать будет, он утром не будет. А что человек должен сделать, чтобы ты уволил его? Ну, проявить какую-то непорядочность или некомпетентность. Далі у програмі ви дізнаєтеся, чи є конкуренція у бізнесі торговельно-офісних комплексів? Хто є найголовнішими суперниками компанії Мандарин Плаза? Яким керівником є Олександр Черницький? Я добрий поліцейський. з заявленнями об відпустці йдуть мене. камніепітати від підлеглих успішного топ-менеджера. Програма Пінкод розкриє головну складову шифру успішних бізнесменів кадрову політику. Как насчет вот конкуренции, за счет чего вы выстраиваете свою стратегию и что является конкурентным преимуществом компании? Если так посмотреть правде в глаза, мы не, особо не имеем вот прямых yeah. конкурентов вот в нашем точно в нашем сегменте, пока не имеем. Если мы говорим, например, о э, торговом центре «Мандарин Плаза», то конкурентом ему будет являться вот там, через пару лет новый проект Сумма. Но пока его нету, пока рано еще говорить о какой-то конкуренции. Все остальные э, операторы в, ну, в похожих сегментах, они не являются прямыми конкурентами. Мы себя не особо и сравниваем, и нигде не пытаемся говорить, вот мы лучше или хуже. или Мы заняли свою какую-то нишу, и вот в ней и пребываем. А твой рабочий график? Часов в 10 утра мы стартуем, не сильно рано, но заканчиваем всегда там тоже в 9-10 вечера иногда еще позже, как-то эти встречи пере, переходят на еще какое-то общение, постоянно какие-то люди приезжают гости, ну в общем такой сумасшедший дом. Пять-семь дней в неделю. Нет, ну выходные выходные бывают. Да, чаще в таком в сумасшедшем режиме пять дней. Иногда бывает, ну если приехали какие-то гости, которые не, не считают, что суббота воскресенье это выходной, поэтому ну приходится тоже уделять внимание, всегда и uh -huh. общаться. Как ты думаешь, какие эпитеты употребляют твои сотрудники, когда говорят о тебе как руководителе? Ну затрудняюсь. Ну, надеюсь, <laughs> надеюсь, что какие-то приятные и лестные. Ну, например. Да, там. Да. Приятными может быть разное. То есть для кого-то приятные, но просто тираны. Кто-то от этого. Да. Не, ну, это вряд ли. да. Это не а обо скорее. мне, наверное. Я это добрый полицейский. Угу. То есть с, с заявлениями об отпуске идут ко мне, например, на там, проще, проще со, мной, со мной договориться в этом плане, чем с моими коллегами, например, которые тоже могут либо согласиться, либо отказать. Вот. Поэтому думаю, что, думаю, что я должен с чем-то позитивным ассоциироваться. Хорошо, давай посмотрим. Мы тут записали, что о тебе люди думают на самом деле. Интересно. Как они тебя видят? Он очень такой светлый и, и добрый человек. Человек очень хороший, отзывчивый. И как профессионал он знает свое дело. С ним очень легко, он очень коммуникабельный, он с ним хорошо решать быстро вопросы, которые по работе. Он умен, дипломатичен, он имеет подход к людям, он создает в нашем коллективе очень здоровый микроклимат. Даже делая какое-то замечание, мне так кажется, что ему это сложно. Он всегда в хорошем настроении, никогда не видела его в плохом настроении. Он дипломатичен, и справедлив. Он очень приветлив. Он вообще, как бы даже несмотря на какой там социальный уровень, и в коллективе, и к посторонним людям, очень хорошо и доброжелательно относится. И заходит к нам, часто здоровается. Ну, Александр Юрьевича мы любим за то, что он просто Александр Юрьевич. Если бы мне дали ручку и бумагу, и сказали, нарисуйте Александра Юрьевича, то я бы ему нарисовала, как солнышко с улыбкой и вечность телефона. Приятно. То есть совпадает. Да. Ну, по сути, да. да. Светлый, и приятный да. человек. <laughs> Несколько слов, если позволишь, о э, семье, о родительской семье, о том, что ты получил благодаря воспитанию от папы, от мамы. Я думаю, в первую очередь уважение к вообще к людям, к, к окружающим. То есть я уверен, что это заложено родителями. Вот я иногда вижу там, в каких-то семьях, как там, дети могут повышать голос на своих родителей или какие-то говорить вообще вещи там, при родителях э, даже о ком-либо или кому-либо. То есть мне как-то это настолько непонятно до сих пор и недоступно. Не знаю. Причем я не помню, что меня папа или мама там, посадили и сказали, вот так надо делать, так нельзя Как-то так, не знаю, обращал внимание, как они себя ведут. Наверное, так и мы. Я сейчас стараюсь также вести себя по отношению к своим детям. Тоже я думаю, если, если у меня получится то, что получилось у моих родителей, я буду вполне удовлетворен. А, да. Кем по профессии были отец-мать? А, Отец-инженер работал в институте Патона, а мама-редактор журнала. Чем с ней связан выбор кинематографии? Ну, отчасти, да, но любовь к кино, она привила мне. я очень любил и люблю кино. В одиннадцатом классе, когда надо было принимать решение, куда поступать, вдруг такая родилась идея неожиданная. Я сам до конца даже и не верил, что так я и реализую. И потом пошел подал документы и поступил. Угу. А сколько у тебя детей? Ну, две девочки. Ну. А сколько лет? Семь уже и тринадцать. Семь и тринадцать. Yeah. Они знают, откуда берутся деньги в семье. Ну да, как, да. Какой ценой там ну за счет Понимаю. Чего? Да, по, понимаю. Ну да. как часто ты с ними время проводишь в течение ну, дня? Прихожу я поздно. Они часто ну, понял, часто значит, спят. выходные Утром так. я всегда их везу в школу сам uh -huh. везу. То есть мы утром, если они не засыпают там, на заднем сиденье, мы общаемся утром по дороге в школу. Ну выходные дни и иногда тоже да по вечерам, когда. Uh -huh. Ну и когда отдыхаем, ездим куда-то отдыхать вместе. Тогда круглосуточно уже общаемся. Далі у програмі. Роль родини у бізнесі Олександра Черницького. Звісно, дуже важлива роль. Значить, що вдома порядок спокійний. І діти помита, діти, накормлені. Захоплення гостя програми Пін-код. На що витрачає зароблені гроші керівник компанії Мандарин Плаза. Недавно, пару років тому, почали літати на вертольоті. Какая роль там, семьи, вот супруги, в твоем успехе в бизнесе? Ну безусловно, конечно, когда на душе спокойно и не свербит, что там у тебя дома происходит и как это, то и работается легче. Тоже примеров масса вокруг, как можно там, и помочь и как можно разрушить все в две секунды. Конечно, очень важная роль. Значит, что дома порядок, спокойно и дети. Помытые, одетый, накормленный, и все улыбаются и все всем хорошо, то, конечно, и легче а работать Как жена реагирует на то, что вот такой график с 10 до 10? Ну, хотела бы видеть меня почаще, но это жизнь. Есть масса других профессий, вон где вовремя приходят домой мужья, только есть других ряд проблем. Ты зарабатываешь неплохо я так понимаю, да? Mm -hmm. Достаточно. Да, достаточно для того, чтобы было на что тратить. Вот куда тратишь, ну, ты говорила, о путешествиях, да? И куда еще деньги тратишь? На что? Вот что является хобби, хобби интересами? <связь> хобби. Я люблю очень мотоциклы. Люблю. Недавно, пару, пару лет назад, начал летать на вертолете. Вот, ну это, пожалуй, такие основные, основные статьи расходов. То есть мы летаем, катаемся. В чем смысл вообще человеческой жизни? Ну и, может быть, твои в частности, если этот ответ. Ответ, конечно, напрашивается сам собой, но я считаю, что так оно и есть. Но я вижу смысл в детях. Вот смотреть, как они растут, как, как они счастливы. Вот мне это очень важно. То есть, по сути, все, что я делаю, я делаю для них. Просто зараз ми розшифруємо особистий пін-код успіху нашого гостя. Чотири складові персонального шифру, без яких будь-яка справа приречена. Олександр, ми поговорили, і я вже готов сформулювати е несколько ключових елементів, благодаря успех тварин успіх є, продовжується. Да, И ты развиваешься, то есть вот такие элементы личного пин-кода, ну и какой-то фактор, который еще не задействован. Я сейчас их озвучу, напишу, но если ты не согласен, ты дискутируй. Окей. Okay. Там есть некоторые вещи, которые достаточно явные, мы с тобой проговаривали. Да? Первое, я бы обозначил ну, вот коммуникабельность, то есть умение, умение строить отношения. Это как бы самый явный фактор. Ну, собственно ты занимаешься этим, сюда же входит и понимание другого человека, интуиция, и умение влиять. А второй фактор я бы назвал такая жажда жизни. Ты такой в хорошем смысле потребитель. Не спорю. Ну да, то есть хороший, в хорошем смысле, я имею в виду, что такой потребитель создает хороший ориентир для других людей, к чему стремиться, как жизнь может быть построена. Третий фактор. Вот я бы объединил там и интуиция и скорость принятия решения. То есть и компетенция туда входила. То есть э, тот момент, э, ну, по-моему, на мой взгляд, хорошо работают мозги по поводу того, с чем ты имеешь дело. Из-за этого, собственно получается хорошая скорость мышления. Не знаю, повлиял ли на это как-то шеф, или это там и было таким образом, но ты описываю, что вот всегда принимал решения быстро. Я бы написал, вот, сформулировал как ясный. Ясный ум и скорость, скорость решений. Сюда же добавил бы э, вот с этим ясным умом связан тот фактор, что ты э, не тянешь долго, если что-то не то произошло, там, ну, прошлое ушло и ушло. Для меня это и связано с ясным умом. Угу. То есть ситуация есть, решили, исход такой, двигаемся Поехали, дальше. Что? То есть вот нет этого застревания, мучения. Что-то, может быть, совпадает, не совпадает с твоим взглядом, может быть, ну, пока не спорю. Пока не споришь. Хорошо. Что же четвертое? Да, четвертое. То, что могло бы было повлиять. Вот этот фактор, это связан, скажем так, со своим индивидуальным путем. То есть вот я тогда называл, что о собственном бизнесе, собственной амбиции, собственные цели. Но он в каком-то смысле находится в противоречии к первому. Умеет строить отношения. Ты такой человек командный, да? А вот этот вот индивидуальный путь, он все-таки предполагает становление лидером и брать на себя полностью ответственность за все. Собственно, там, скажем, все только на тебе зацикливается. И, я же, вот на мой взгляд, мы его сейчас сформулируем индивидуальные амбиции. Индивидуальные в смысле не командные. Вот на мой взгляд, он э, в эту сторону, я бы не, не рекомендовал сейчас двигаться, потому что сейчас слишком много всего, чего нужно было бы освоить, обналичить. То есть ты сейчас, благодаря тому, что делаешь, имеешь много возможностей, ну и свою жизнь обустраиваешь, реализуешь мечты. В какой-то момент, возможно, это станет актуальным, но обычно оно чувствуется. Но сейчас, мне кажется, ты так... Э -э Вполне комфортно себя ощущаешь. Вполне комфортно ощущаешь, и ближайшее будущее там есть та динамика, которая ты хорошо еще можешь разбираться, там, собственно, ну, как бы ничего не смущает. Вот я бы сейчас там не инициировал никаких изменений, потому что когда есть э, то, чем можно пользоваться, лучше пользоваться. Когда надо есть, тогда лучше думать о чем-то другом. Но это вот было связано именно с тем, что акцент э, не, не просто игрок команды, а лидер за которым стоит команда. Тогда это действительно переведет на другой уровень. Но для этого нужно получить удовольствие от того, что есть. Что-то хочешь сказать в качестве обратной связи? Ну, Может быть, что-то не упомянул? О чем да что? нет. Мы, по большому счету, мы проговорили все, что и дало вот такую оценку моим каким-то качествам. Поэтому ну, я считаю, тут очень важная роль родителей. То есть как бы родители заложили очень такой хороший фундамент позитивности. Позитивности, такая хорошая карма. Спасибо тебе за встречу. Спасибо. Через два года посмотрим, что вы сделаете, когда откроется ЦУМ. Наверняка, учитывая твою интуицию, интуицию шефа, появятся новые идеи, новые проекты. Вот. И удачи тебе по всей равному пути. Спасибо. Програма Пін-Код визначила чотири складові успіху Олександра Черницького. Уміння вибудовувати стосунки, жага життя, ясний розум, індивідуальні амбіції. І з часом четверта складова ПІН-коду перетворить Олександра з командного гравця на беззаперечного лідера. Чоловік талантливий від траждення, і у кожного з вас є свій персональний код успіху. Я желаю вам раскрыть его секреты и построить свою жизнь по собственному плану. Я, Олег Хомяк, прощаюсь с вами. До новых встреч на телеканале «Бизнес».